Сенсации, которых могло бы не случиться. Заповедник Хакасский поделился результатами своих исследований. Одним из самых ярких моментов стал долгожданный снимок кота Манула. Его зафиксировали фотоловушки. Изучение флоры и фауны Алтай-Саянского региона продолжается уже 15 лет. И только благодаря поддержке компании «Русал». О взаимоотношениях ученых и бизнеса Константин Кравцов. Национальный проект «Экология» диктует свои четкие задачи для природоохранных территорий: увеличение численности редких и исчезающих животных, сохранение экосистем, создание инфраструктуры. Заповедник Хакасский традиционно действует по всем направлениям. Один из примеров – сотрудничества с компанией «Русал», благодаря которому вот уже 1,5 десятка лет реализуется проект мониторинга биоразнообразия. Итоги работы подводятся ежегодно, и они не просто полезные, порою сенсационные. Впервые для Хакасии вообще обнаружено в 2019 году, в 2023 году фотофакт обитания манула на территории Хакасии. Хотя вид считали, что уже давно вообще исчез с территории Хакасии, но он есть, обитает. Все это нам позволяет, потому что достаточно дорогостоящие фотоловушки, все сопутствующие материалы к ним. Простыми словами, «Русал» выделяет средства, экологи занимаются профильной работой, но в данном случае такое сотрудничество дает большие возможности. При этом, что и как исследовать, решают именно ученые. Об итогах они рассказывают ежегодно на публичных слушаниях. Мы имеем уже достаточно продолжительный ряд наблюдений по очень разным темам. В том числе и оцениваем воздействие токсических поллютантов в снежном покрове. Кстати, этих рядов наблюдений не делает ни одна организация, в том числе и Росгидромет. Мы благодаря поддержке финансовой такую возможность имеем. Отдельное внимание уделяется проектам по сохранению и мониторингу редких видов животных. Во имя науки «Русал» объединил Русское географическое общество, Национальный парк Шушенский Бор и целый ряд заповедников. Инициатором ведения такой важнейшей работы еще в 2007-м выступил основатель компании Олег Дерипаска. В рамках проекта идет мониторинг особо охраняемых природных территорий, в том числе находящихся в зоне влияния алюминиевых заводов. Получая ежегодные результаты, можем иметь понимание, в каком направлении может быть еще поработать, может быть где-то у нас уже все отработано и налажено. Поэтому в первую очередь для производственных процессов, направленных на природоохранную деятельность, такие научно-исследовательские работы имеют прямое отношение. Помимо реализации этого проекта, «Русал» ежегодно проводит другие экологические акции. Созданы программы по озеленению и экопросвещению «Зеленая волна», «День Енисея», «Экопоколение». И все это лишь малая часть примеров, каким должен быть ответственный промышленный партнер в регионе. Константин Кравцов, Антон Новожилов, Вести, Хакасия.